Приветствую вас, мои ласточки, с вами снова Алла Касаткина, проект «Ладная я». И сегодня наше видео для барышень, которые замужем, ну или которые уже настойчиво собираются в замуж, а может быть даже и для тех, кто просто набирается опыт. Сегодня мы будем говорить о том, куда приводит женщин, которые хотят быть идеальными женами, безропотная поддержка мужа. Куда приводит безропотная, с полной самоотдачей, с полной жертвенностью служение своему супругу. Куда оно ведет женщину? Сейчас очень модно в интернете говорить про принятие, про поддержку, про служение, про то, что женщина должна своему мужчине быть, я не знаю, другом, костылем, всем чем угодно, чтобы он мог на нее опереться и шагнуть в мир, реализовывать свои таланты. Мои дорогие, опираются на костыли, опираются на ступеньки, вытирают ноги о них и идут дальше. Вы точно мечтаете об этой роли. Почему я так сказала? Потому что когда женщина отказывается от себя в угоду карьере мужа, в угоду его реализации, в угоду его амбициям, либо их отсутствию и карьеры, и реализации, и амбиций, женщина говорит: нет, я себя принижу, я не смогу, чтобы он там не расстраивался, что у меня больше зарплата, что у меня больше статус, что у меня должность покруче, чем у него, что у меня соображалка работает лучше, чем у него, чтобы он не расстраивался. Я свою головушку положу ему под ножки, лишь бы ему по жизни было мягко и удобно топать. Мои дорогие, к сожалению, это приводит к тому, что вас мужик с большей вероятностью 95% через какой-то период, очень короткий, даже если он легонечко, трепыхая крылышками, при вашей поддержке взлетел, он плюхнется на диван и будет с этого дивана попрекать вас тем, что вы чего-то не делаете, что вы сидите у него на шее, пытаться вас обманывать, пытаться делать что-то, самоутверждаться за ваш счет, пытаться обходить вас стороной или принижать ваши заслуги перед вашими же детьми даже, пытаться гробить ваш авторитет. Либо он станет одним из ваших детей, и вам придется пахать две смены. Одну на работе, чтобы обеспечить семью, а вторую дома, чтобы обеспечить вот всю эту братву и детей, и мужа в том числе, потому что предводителем беспорядков домашних будет ваш муж. Что же делать, чтобы таких вещей не было? К сожалению, маменькины сынки, которых сейчас большое количество, особенно которых воспитали одинокие, обиженные женщины, они очень хорошо впитали от мамы наставление, что нельзя бабам давать спуску и нельзя давать им, много воли. И надо держать их в узде. И вот они, по своем понимании, точно не в разумном, не в мудром, они пытаются держать в узде, они пытаются качать права: я глава, я буду тебе рассказывать, как тебе жить, что тебе делать, как тебе, куда бежать. И что получается? Вы встретились, вы понравились друг другу, между вами вспыхнули страсти, мордасти, любовь, влечение, я не знаю, что-то вспыхнуло, вы оказались вместе. Вы живете под одной крышей, семьей или просто парой, но вы уже живете вместе. И мужчина вдруг начинает вам говорить: ишь, как у тебя хорошо получается, негоже тут впереди меня скакать. И вы себе понимаете: ой, куда же это я фиганула, что ж я так это свои амбиции раскочегарила. Надо дать мужику самоутвердиться. И вы начинаете либо отказываться на работе от интересных проектов, либо вообще отказываетесь от карьеры, приходите, садитесь дома и работаете на карьеру своего мужа. И в какой-то момент вы услышите от него: ты мне стало неинтересно. С тобой ничего не сделаешь, с тобой скучно, что ты тут обабилась, что ты тут домом занимаешься, ой, что ты вообще в жизни без меня можешь. Когда-то одна моя клиентка положила свои знания, умения, свой красный диплом в жертву карьере мужа. Он не хватал звезд с неба, но когда она ему подсказывала интересные решения для его проектов, когда она ему говорила, на что нужно обратить внимание во время переговоров, когда она по мере возможности находила компрометирующую информацию или аргументирующую информацию ему о его контрагентах на переговорах, он великолепно заключал сделки, он показывал максимальные показатели у себя в компании по продажам, он был героем. И в какой-то момент нашлась другая барышня, которая сказала, что вот этот герой ей будет в самый раз, и она захотела его увести из семьи.
Она закрутила с ним роман. А что, конечно, его ничего не сдержало. Жена-то дома с ребенком сидит. Подумаешь, господи, она у меня на шее. А тут дама с деньгами, с карьерой. Мы с ней вместе дальше. Как сиганем, мы сейчас свой бизнес организуем. Мы сейчас то, мы сейчас это. И он ушел из семьи. И да, моей клиентке тяжело, но пришлось вспоминать и о своем красном дипломе, и о своих навыках финансиста, и о своих навыках переговорщика, о многих других своих талантах ей пришлось вспомнить. И она потихоньку поднялась. А через 3 года вернулся побитый, помятый жизнью, потоптанный муж. И сказал: я был дурак, извини, верни меня обратно. Потому что баба, оказалось, отказывается работать на меня, и она мне сказала, что я вообще фуфло, я ничего не могу придумать. И он понял, кто делал ему карьеру. Он пришел обратно, чтобы его снова пнули, и он взлетел. А барышня уже поняла, что она умеет взлетать и сама. И у нее, в принципе, на тот момент уже неплохо шли дела. Она сделала свою небольшую компанию, но ей с ребенком вполне хватало на жизнь, такую, какую она себе хотела иметь. Естественно, она его не пустила. Поэтому, когда вы понимаете, что вы кладете себя на алтарь карьеры мужа, либо вы находитесь такой вот безропотно принимающий, поддерживающий, позволяющий на себя опереться, еще один нюанс: вы очень сильно рискуете. Потому что, не дай бог, что-то случится с мужем, разорится компания, заболеет он, либо еще какой-то неприятный момент случится, ваша семья останется без пропитания, ваша семья останется без источника дохода. И кто тогда будет подниматься? Подниматься, когда вы уже упали ниже плинтуса, очень сложно. Но когда вы держите себя в тонусе, во-первых, ваш мужчина, оглядываясь на себя, что у него жена рядом такая вот, ох, огонь, он тоже держит себя в тонусе. И вот тогда вы сможете друг другу как раз подставить плечо в случае трудных моментов. Вы можете посоветоваться, обменяться мнениями, но тогда каждый из вас будет себя чувствовать уверенно. Поэтому, мои дорогие, помните, у всего есть мера. И всегда, в любой ситуации, вы должны, даже будучи идеальной женой, помнить о себе в первую очередь. С вами была Алла Касаткина. Жмем лайки, подписываемся на канал. И, мои ласточки, встречаемся в следующих видео. Пока-пока!